Всі усім привіт! Ну що ж завтра о 21.00 відбудеться матч у Лізі Конференції, матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Конференції, матч перший з двох Житомирське Полісся, У себе номінально вдома. У Словаччині команда буде приймати італійську команду Ферентіно, І сьогодні друзі, хочу поговорити про Житомирське Полісся, про Фіорентіно, Стефано Піолі, Ну, давайте, друзья, про все мы с вами будем говорить по порядку. Ну что ж, друзья, завтра и справдиво чикует такое выпробование для украинской команды Фиорентина. И давайте мы, друзья, давайте распочнем э -э, с Фиорентины. Друзья, Фиорентина, итальянская команда, да? Э -э, команда дуже сильна, дуже сильна команда. У в, в сезон 24-25. Да, команда завершила на 6 позиции, набрала 65 очков. Ну ми бачимо, що Фірантина взагалі-то майже в лігу чемпіонів не вийшла. Вона все в 5 очок, команда там відстала. Тобто команда, в принципі, дуже хороша. Ми бачимо, що за 38 турів в Італії, 19 перемог було у Фіріанті, 11 поразок і 8 нічих. 60 м'ячів було забито Фіріантини. Вони дуже багато забивали. Але 41 м'яч пропущено. Фірантин в достатній кількості пропускала. Плюс 19 мы было резны, эти забытых, то пропущенных. и, исправде сильно. Друзья, футболист такой же Ферентин, дуже сильный. То есть, до речи, бачим их предсезонную подготовку у Ферентины. И у в принципе, довольно-таки непогано. Бачили матч с Манчестер Юнайтед на Олд Траффорд. Вот, команда такой же там с Форест играла. Вот. победили. Ну, Лестеру проиграли 0-2. С Форестом расписали ничью на стадионе сити Ground. И при всем, что когда Ферритен на играл, потом Манчестер манчестер Манчестера на 1-1, педопечный Стефана Пиоли. Ну что по пенальти проиграли Манчестер Ну и посмотрите на склад Ферритен. Давид Дехе, хе э, Госенс, Никола Фаджоли, Додо, э, -сан, Джека, Кин. Ну там тоже хорошие футболисты. Главный тренер Стефана Пиоли, Людина Милан, Э, да, в сезоне 21-22 Стефана Пиоли, заработав Милан чемпионами Италии. Я вам хочу сказать, что Стефана Пиоли прекрасный тренер, и очень хорошую работу проделал э, в Милане. Вот, поднял Милан с кризиса. Вот, и это работа стала Стефана Пиоли. Я уважаю, друзья, что ключевую роль заиграл самый э, Стефана Пиоли. Ну, Фиорентина прекрасная команда. Там, исправде, футболисты высокого уровня. И я вам, друзья, хочу сказать, что Фиорентина, взагалі, то по, по, потенциалу, ця команда, навіть на Лиге Конференции. Ну, на Лиге Конференции, лиги Европы, как минимум. А, возможно, даже Лиги Чемпионов. Там очень хорошие футболисты. И Фиорентина прекрасная команда. Дуже прекрасная команда. Я уважаю, что эта команда на ведь на Лиги Конференции. Она выше. Как минимум, Лига Европы это точно стоит а то она ведь и Лиги Чемпионов, потому что, я скажу, команда прекрасная. И команда заходит в чемпионат Италии, Фиорентина, с амбициями, команда с амбициями, команда, которая хочешь, я думаю, в Лигу Чемпионов попасть. Ты бишь, в принципе, потенциал я бачу, Фиорентина. Дорогие друзья, с калерами у них там игра в неделю, в промежку матча да, против Житомирского полиса, будет матч против калерии на выезде. Там будет Тарина, Верес не Наполе, чи чемпионы Италии. Ну, цікаво, друзья, цікаво. Друзья, дуже цікаво буду поспостерігати за Фиорентиной. Но команда, справді, симпатичная. А, команда прекрасная. Николо Фаджоли, Эдин Джека, там, дуже хорошие футболисты. Давид Дехем в воротах, один из наикрасших вратарей а, в свете. На секундочку. Просто вот так, друзья, на секундочку, да. Ну и Житомирская Полесия. завтра для команды Житомира, такие, знаете, такие историчные, да, такие матч против такой сильной команды, да, Житомирская Полесья, Ферентина взагалей командой которая этому в финалах Лиги Конференции играла, да, в сезоне там 21-22 годов, не, друзья, прошу, в сезоне 22-23 Финал они проиграли, помятая это, Вестхэм Юнайтед. И в сезоне 23-24 Олимпиакусы проиграли финал Лиги Конференции. А в сезоне 24-25 дошли до финала Лиги Конференции, где времени бит проиграла все от на в Реалу Бетису в один гол. Тобто Фиорентина, у них прекрасный опыт Лиги Конференции. Они были очень близкими. Только что взяты бажаный трофей. Но бажаного трофея таки взяты не удалось. Фиорентина проиграла два финала подряд. Причем проиграла Десь дуже прикро, десь трішки своя схема мені не пощастило, десь Олімпіаксам не пощастило. Десь Фіаріантина була ближ, близькою до перемоги, але не виграла. А, Житомир, команда у Санту Колому в другом квалификационном раунде Лиги Конференции победила по сумме двухматчевого противостояния за рахунком 5-3. Карпаты обиграла, разгромила Пакш 3-0, ничего беды не А тут пораскивает Колос Ковалевки 0-1. А тут порасковит Пакша 1-2. Но по сумме, слава богу, то прошли 2-4. И тут пораскивает Черкасской команды ЛНЗ в 0-2. 0-2 команда Полесия проиграет черкасской команде ЛНЗ с рахунком 0-2. Сенсационное поражение, враховывая, 4 еще Житомирская Полесия мне сподобалось в матче против Пакши на сборах. И тут дуже прикрепоразки вид Коваливки, причем в родных стенах в Житомире. Ну и вид ЛНЗ. Ну и зараз Ферентина. На секундочку. Да, один из фаворитов за Лиги Конференции. Вот просто, ребята. Один из главных фаворитов <laughs> Ферентина э, на победу в Лиге Конференции. Я вам сразу, друзья, говорю, абсолютно серьезно. Вот да, это может еще Кристал Пэлас. Там прекрасные команды в Лиге Конференции. Ферентина Кристал Пэлас. Ну, Кристал Пэлас, да, такой же квалификация Лиги Конференции. Друзья, ну що ж, ну зачем еще Фиорентина фаворит? Тут, наверное, и казаты и ничего. Звичайно, еще Фиорентина абсолютно явный фаворит. Никаких даже вопросов, наверное, возникать тут не может. Фиорентина одна из найкращих команд, взагали, по составу. В Италии, на секундочку, да? Ну просто, друзья, на секундочку. В 5 Италии Фиорентина, моя прекрасный состав. Став, который может конкурировать с Ювентусом, там с Ромой, Римской, да, это прекрасная команда, которая может побороться за Лигу Чемпионов, друзья. Тому зачем еще Ферретино фаворит против же Томраскогуполиси, причем явный фаворит. Не просто фаворит, друзья, а явный фаворит с колоссальным преимуществом. Алые друзья. В принципе, житомирская полесья это прекрасно понимает, Они не фавориты. И в принципе, от житомирского полесья никто ничего не ожидает. Але, друзья, возможно, этот фактор и поможет житомирцам. Можливо. Потому что, возможно, на Ферентино где-то будет какой-то тиск да, Вони Они фавориты, они, как будто, должны проходить без шансов, спокойно. И я думаю, в принципе, что Томянская Полесье может, так, знаете, свободно так сыграть в свой футбол, показать, на что команда способна против одного из клуба Италии, одной из, из сильных команд Италии. И я вам, друзья, хочу сказать, что житомирская полиция может показать свой футбол, раскрытый футбол, свободный такой футбол, да на команду не будет. Ну, проиграет, так програет. Но и ничего никто и не скажет. Потому что все прекрасно понимают, что Ферентина... Ну, Ферентина сильнее. Ферентина сильнее. У Ферентины прекрасный состав, восхитительные футболисты. В принципе, как и у Житомирского полеса. У друзья, такой же прекрасные футболисты, дуже хорошие футболисты у команды Руслана Ратаня, Дуже хорошие футболисты, гарни футболисты у Руслана Ратаня. Полеся прекрасная команда. Но, на жаль, друзья, на фоне Фиорентины все одно, ну, Фиорентина фаворит. Фиорентина фаворит. Індивідуальний клас футболіста Фіоренти дуже високий, просто індивідуальний клас футболіста Фіоренти, на превеликий жаль, він буде вищим за індивідуальний клас футболістів Житомирского Полісся, але при цьому ж таки друзі і в українській команді є клас, індивідуальний клас там Олексій Гуцуляк прекрасний футболіст, который на індивідуальному мастерстве може придумати гол. Друзья, то мы верим, я верю, я верю в сенсации, я буду верить в, в украинскую команду. Ну, принаймні, то есть команда не бьет, дасть Ференти. Не, принаймні, друзья, на це сподіваюся, что Житомирская полиция себе достойно покажет, дуже достойно против Ференти. Навіть, якщо і програє полісі, но це буде прям достойно. Я, друзья, це верю, що Житомирське Полісся Руслан Ратаня. Покажет достойный завтра футбол. Вот прям такие, знаете, такой гидный, достойный футбол покажет завтра украинская команда. А Фиорентина абсолютно фаворит. И для меня, в принципе, такой же ферентина явный фаворит. На проход далее. Э, тут, наверное, спорить с этим, э, ну, никакого сенса, наверное, спорить тут не мая. явный фаворит. Прекрасно, друзья, мыться прекрасно, это разумеемо. Шансів у Полісся, на жаль, небагато, але вони є. Але вони є, і за кожен шанс потрібно чіплятися. І я думаю, що українська команда завтра і за цей шанс буде чіплятися. Я думаю, що Житомирське Полісся видасть неймовірний матч завтра. Я думаю, що обидві команди заб'ють. знаєте, Я думаю, що Полісся заб'є голова Рот Фірентіни. Фієнтина, на жаль, також заб'є. Ну, забей Фиорентина, то есть, зачем значит, Фиорентина, это Забия, индивидуальный класс э -э, его богато Фиорентина, ну, гол-то точно это забей. А думаю, еще Полис, это забей с Житомира, ворот Ферентины? У всех друзей еще полезь это Забия, ворот Ферентины? То, может команды забьют, друга моя думка, Ну, Друзі, віддаю перевагу Фієрінці, але це не значить, що я не буду вболівати за Житомирське полісся. Звичайно, що я буду тримати кулачки за українську команду. Звичайно, що я буду вірити в щось там неймовірне, я не знаю. Я буду сподіватися на диво, що Житомирське полісся, команда з Житомира, скромна команда. Побідить да, і пройде далі. Звичайно, що я буду на це сподіватися, але при цьому ж таки я розумію, що шансів небагато в українській команді. Але при цьому ж таки шанси є. І, друзі, якщо є шанс, потрібно за нього чіплятися, тому я думаю, що обидві команди заб'ють. Да, Фіоріанти не програє. Але друзі, буду вірити в Житомирське полісся Руслана Ротаня. Друзі, я буду вірити в команду з Житомира, що вона побідить. Друзі, я буду вірити. Я буду в це друзі, вірити. Що Поліс Житомир переможе. Але, друзі, я реаліст, і при цьому ж таки думаю, що да, Фіорентіна не програє. Обидві команди заб'ють, та Фіорентіна, як мінімум не програє, нічию не виключає. Звичайно, що, ну, на жаль, друзі, але мені серце підказує, що десь так 1-2 Фіорентіна Полісі обіграє. Але знов-таки, друзі. Знов таки, все одно я буду сподіватися на диво Житомирського полистя Житомирскому полистю Я тільки только добра и успеха В добра Прекрасная итальянская команда Побажаємо друзья, добра Полистю и Фиорентине Вам, друзья, вечернего сердца бажає желаю только добра Щастя, не головне, друзі, ви бережіть себе, будьте хорошими людьми, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей, Друзі, будьте щасливі! Пока!